актовом зале детского сада «Журавлик» 2 июня состоялось заседание исполнительного комитета города Южная. Члены исполкома заслушали отчет начальника управления экономики Южненского городского совета Натальи Гнеушевой. Из доклада чиновника стало известно, что средняя заработная плата в городе Южная составляет 7900 гривен. Средняя месячная заработная плата в целом по городу Южный за январь-март 2015 года составляет 7979 гривен, что на 24,6% выше января-марта 2014 года. Особый акцент городской голова сделал на зарплатах работников Дельта-Вилмар. Нет, ну у меня Дельта-Вилмар 10 тысяч среднемесячных зарплата. Маслоэкстракционном предприятии мы рассказывали вам ранее и о условиях работы, и о уровне заработных плат. Южницы, в кавычках, зарабатывающие ежемесячно тысяч гривен, по всей видимости, не живут в южном. А потому наша редакция не смогла найти жителей города, чья зарплата соответствовала бы отчету начальника отдела экономики. Среднемесячная заработная зарплата в целом по городу Южный за январь-март 2015 года составляет 7979 гривен. Члены исполнительного комитета, мэр и его заместители поддержали данный отчет и верили в цифры, которые оглашались. Мэр, имеющий зарплату в 14 тысяч гривен, согласно декларации, и его замы Лариса Шигида с месячной заработной платой 11 тысяч гривен и материальной помощью 21 877 гривен. Дмитрий Любивый с зарплатой 9 692 гривны и материальной помощью 18 519 гривен. Людмила Паскаль, у которой заработная плата составляет 9188 гривен, а материальная помощь за год 18110, и Евгений Игнатовский с ежемесячным заработком 8623 гривны и материальной помощью за год 17710, верят в то, что у южницев ежемесячная заработная плата в среднем составляет 7900 гривен. Потому как они живут в другом мире и не знают, чем живут южницы.